38-й детский сад, который находится в микрорайоне Северный, посещает 129 воспитанников. Сегодня и группы, и прогулочные веранды пустуют. Часть детей переведена в соседнее дошкольное учреждение, другая часть отдыхает дома с родителями. Причина тому – ремонт в дошкольном учреждении. Этим летом в детском саду решили заменить 2 эвакуационные лестницы. Старые, смонтированные здесь еще при строительстве здания в 1977 году, давно отслужили свой срок. Старые лестницы не соответствовали требованиям пожарной безопасности, и было выписано предписание о их замене. И угол наклона был тяжелый, то есть лестницы не соответствовали. Чтобы эвакуировать при плановых тренировках было очень сложно, потому что ребятки маленькие. На сегодняшний день старые лестницы уже демонтированы. Теперь специалисты устанавливают железные основания для новых. Переоборудовать эваковыходы детскому саду удалось благодаря участию в программе «Решаем вместе». На замену старых конструкций учреждение получило 756 тысяч рублей. Работы проводятся по сметно-проектной документации. Все идет по плану. Финансирование осуществляется из средств областного и местного бюджета путем софинансирования. Принять своих воспитанников детский сад номер 38 будет готов уже 2 сентября. К этому времени здесь завершится и косметический ремонт помещений. Лиана Дубова, Александр Матвеев, телеканал Рыбинск 40.